Всем привет, мои хорошие! Вы на канале Мукбанг Лучше. Меня зовут Катя, кто не помнит, кто не знает. И сегодня мы с вами будем завтракать. Это у меня второй завтрак. Первый был у меня в 8 утра. Сейчас 12 часов дня. И я захотела себе сделать покушать. А захотелось мне сегодня на второй завтрак яишенку из 2 яиц, 2 сосисочки. Вот такие вот они поджаренные. Блинчики домашнего приготовления, блинчики с печенкой, я их тоже сейчас обжарила на сливочном масле, хлебушек, чуть-чуть, да, корочки хрустящие обжарила и сделала соус, взяла грузинский соус, взяла сливочный соус, немножко горчицы, все это перемешала и поставила на стол. И здесь у меня кофе с молоком и сахаром. Ну что, всем приятного аппетита! Люблю сочетание горчицы и каких-нибудь там, знаете, сарделек, сосисок, вот не знаю, мне как-то вот вкус детства ассоциируется. Какие-нибудь, знаете, простые такие хот-доги, которые раньше продавались еще. Ну вот, когда такие, знаете, с хлебушком, с батончиком, горчичка сверху, кетчуп и без всех премудростей. Очень вкусно. Это божественно. Вот, знаете, чем проще еда, тем она, мне кажется, вкуснее. Либо я просто голодная. Пока у меня все готовилось, под крышкой находилась еда на сковородке. И желточки подзатянулись. Я, конечно, люблю, когда они такие жиденькие, чтобы хлебушком туда макать. Но подзатянулись от теплоты. Кофе уже 100 лет не пила. Что-то в последнее время чаи, а сейчас прям кофе заходит идеально. Сегодня хочу с вами поделиться своим печальным опытом. И, может быть, кого-то предупредить, чтобы не наступали на мои грабли. А опыт мой печальный заключается в следующем. Сейчас блинчик отведаем. Попробуем. Очень вкусно. Бомба. Как говорит мой 3-летний сын, мама, бомба. Вот. Значит, опыт мой заключается плачевно, неудачный в следующем. Все наверняка слышали, знают за криптовалюту. За то, что она такая существует, биткоины. Ну, помимо биткоинов, там ее очень много. Там несколько сотен ее разных. О ней я первый раз услышала в 2012 году, когда биткоин стоил там меньше 10 баксов. Мне говорил об этом мой муж. На тот момент мы просто еще встречались, но у нас уже был общий бюджет. А говорила он мне следующее, что давай положим немного денег, это типа круто, валюта растет, крипто и так далее. Это виртуальные деньги, они реально очень популярны, особенно для очень известных и богатых людей, которым выгодно не показывать свои деньги, да, а так технично их выводить в криптовалюту и выводить уже там через другие страны и так далее, без заморочек, без каких-то подставных компаний и так далее. Ну, конечно, обычный человек тоже как бы может воспользоваться этой валютой, этими, точнее, вкладами в валюту. Тоже очень известна нашумевшая история раньше, когда
вложил какой-то парень деньги в криптовалюту, не дождался, вывел их, а там спустя год или два, и купил мне пиццу, спустя год или два его пицца стала стоить миллионы долларов, то, что биткоин очень сильно взлетел. На самом деле он сейчас стоит около 10 тысяч долларов. Ну, не около, там, может быть, 7-8 тысяч долларов. Но в сравнении с 6-7 долларами, как это было 8 лет назад, конечно, скачок грандиозный. Я ничего не скажу. На тот момент я была зеленая, глупенькая. Я не разбиралась сама в этом и решила как бы отказать мужу, сказать нет, а он не стал спорить со мной. Ну, шло время, он наблюдал, он до сих пор наблюдает за ростом валют на биржах. Они растут. Ну, конечно, как и на любых биржах, это идет скачками, то вверх, то вниз. Но общая структура, если посмотреть линии развития, то идут в рост. И вот, в 2016 году мы поднакопили денег. У нас было 1300. Ну, как бы, знаете, для нас это не маленькая сумма. Я думаю, это даже для москвича не маленькая сумма. Мы ее вложили в крипту. И что случилось? Биржа на тот момент была одна единственная русскоязычная. Остальные все были американские. Она достаточно была зарекомендована. Долгое время на рынке. Муж мой очень долго за нее там узнавал. То есть, знаете, не в омут за головой окунулся, а прям действительно очень много форумов, сайтов пересмотрел, все перелопатил. Убедил меня, я решила, рискнем вместе. Че уж, знаете, как говорит, нежели богато, нехер начинать. И мы отдали все свои деньги на эту биржу. Время шло. В течение полугода то впадал вверх, то вниз поднимался. Мы не трогали. А потом редко случилось ЧП. Резко прям. Все форумы, все новостные ленты были усыпаны информацией о том, что биржу взломали, что это вообще политические какие-то игры. Там и Украина, и Америка, и так далее. Если честно, я не вдавалась в подробности, мой муж более осведомлен на эту тему. Мне было важно факт того, что биржу взломали, деньги все оттуда заблокированы, деньжищ там миллиарды долларов. То есть мы со своими 300 тысячами просто такие, знаете, я не знаю, даже пешками не назовем. Там люди миллионы долларов держали, очень богатые, но я так понимаю, влиятельные люди. Я не знаю, кто это же все инкогнито. И вот эти вот движухи начались с этой биржи. Кого-то убили там, кого-то в тюрьму посадили из владельцев. Ну, короче, началось не пойми что. Мне это было уже неинтересно. Я очень сильно расстроилась. Я до сих пор говорю, у меня, понимаете, как это слезы текут внутри того, что потеряли мы эти 300 тысяч рублей. То есть, по факту, сама валюта не рухнула. И до сих пор идет рост всех валют. Ну, самая крупная это биткоин. Она самая дорогая. Но биржа рухнула. И мы деньги просто не смогли свои вывести. Они исчезли, понимаете? Ну, просто исчезли. Мы сначала тешили надеждами, что все разберется. Потому что шли разборки. Там, даже на уровне там, какого-то
ну, там, серьезном, федеральном. Ничего подобного. Денежки плакали наши. Мы, конечно, я очень сильно поругалась с мужем из-за этого. Он меня начал ругать, что я вовремя, когда надо было, не соглашалась. Когда еще там $6 он стоил. Тогда бы, он говорит, ничего бы не рухнуло. А я на него ругала, что вообще, в принципе, ему эта идиотская идея в голову пришла. Потому что мы могли на эти деньги, ну, много чего купить. Знаете, всегда найдется, куда потратить 300 тысяч рублей. Вот. Ну, благо мы пережили это. Наши родители тоже переживали падение МЛМ. Падение рубля. Поэтому я думаю, что критичности в этом, конечно, никакой нету, но нервишки ситуация нам, конечно, помотала. Поэтому, друзья, будьте очень осторожны. Сейчас много стало русскоязычных бирж. Я бы долго бы не держала бы деньги на этой бирже. Можно играть долгосрочно, можно краткосрочно. Есть специальные курсы, есть литература, которая учит играть в короткий срок. Я в свое время разбиралась, там быки, по-моему, слоны. Что-то как-то надо вот это вот следить за разницами, за пиками, за этими. Сейчас уже, честно, ничего не помню, но в тот момент я пыталась, знаете, разобраться. Конечно, это все очень сложно. Реально это сложная профессия изучать рынок бирж и их рост, падение. И я все-таки рекомендую, если вы захотите, не на долгий срок делайте это, а на короткий срок. То есть там на месяц-два, когда можно выиграть вот за этот период времени, вот именно там поймать падение, положить на 2 месяца, вспышку поймать следующую и вывести. Вот. Но явно не на полгода, на год класть. Мало ли что за это время случится с биржей. С валютой ничего не случится. Очень вкусные домашние блинчики. Делаю блины часто, с разными начинками. С мясом, с ветчиной, сыром, с печенью, с рыбой и сливочным сыром. Блины делаю из молока, литр молока, сахар, соль, немножко растительного масла добавляю, яичко одно на литр, я не делаю много, чтобы они не слишком жирные были, они так у меня вкусные, жирные получаются. Потом я добавляю муку на глаз до той степени, чтобы получилось тесто жидкой сметанки. И потом я это все на сковородочку блинную наливаю, смазанную растительным маслом и быстренько обжариваю. 30 минут у меня там вот такая вот стопка блинчиков готова. Печеночку, как я делала, я ее вымачивала часа 3 в молоке, несмотря на то, что рекомендуют не вымачивать, но я все-таки это сделала. Точнее, как не то, что рекомендуют не вымачивать, рекомендуют, что можно этого не делать. Вот, но я все равно на всякий случай сделала. Потом я ее проблендерила, добавила лучок, обжарила на сковородочке. Получилось как фарш из печеночки с луком. Добавила чесночок, зелени, помидорчиков. Все, нафаршировала блинчики, потом обжарила перед употреблением их на сковородочке с 2 сторон на растительном масле. Получилось очень вкусно. Мои все домашние говорят, что это мое коронное блюдо. Ну, что у меня получается делать блины. Но на самом деле у меня их получается. Готовить это очень удобно. Например, на завтрак. Или мужа на работу положить. Быстренько. Уже готовое. Раз-раз, разогрел и кушай. Вот. Такие вот новости вам печальные поведала из своего прошлого. Выводы я сделала такие. Если ты особо не разбираешься, рисковать
Не стоит. Если у тебя есть лишние деньги, хотя такого понятия вообще в принципе не существует, лишние деньги, но не так, неправильно выразилась, положи туда столько, сколько тебе не жалко потерять. Если ты миллионы зарабатываешь, 300 тысяч для тебя не будет жалко потерять. А если там 30-40 тысяч в месяц зарабатываешь, положи туда 10, 20 тысяч, 30 тысяч положи. Не клади 300 тысяч. Короче, положи туда столько, сколько вам не жалко потерять, вдруг что случится. Обязательно смотрите за каждую биржу, читайте, сколько она лет на рынке, отзывы по различным отзывикам читайте. Также рекомендация не на долгий срок класть. Вот, и в принципе удачи. Как бы она не помешает. Раньше майнили активно. Сейчас это невыгодно стало по стоимости. А заморочек с этим много. Нужно много электроэнергии, очень много. Нужно много вот этих вот компьютеров, процессоров, чтобы тянули. Вот, и вообще нужно все делать вовремя. Вот когда это было выгодно, майнить, надо было майнить. Сейчас это уже не выгодно, поэтому совет мой – не майнить. Я не говорю, что на этом нельзя заработать, я имею в виду на вложении в криптовалюту, но риски есть. Действительно, кто бы мог подумать, биржа, которая уже долгое время на рынке, она реально себя зарекомендовала на тот момент. По-моему, BTC на английском называется, по-моему. И потом с ней вот такая вот беда случилась. Сначала ее там продали куда-то, потом заблокировали, потом ее переименовали, прошел ребрендинг, и потом в итоге я закончилась, это я говорю всем тем, что ее заблокировали вообще с концами. Вот так, мои друзья. Спасибо большое, что со мной позавтракали. Подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокольчик, чтобы не потерять. Ставьте лайк, если вам понравилось, комментируйте. С вами Мукбанк Лучи. До новых встреч. Пока-пока.